Есть такая структура у нас, как инспектор, по работе с громадскими формуванием. Значит, я не, не, не хочу сказать, что не работаю в других районах, но особенно неприятно работать в Ленинском районе, есть вот старший план страхов. Она мне так достает честно. Звонит чуть ли не каждый день, кто принял, какой член, там, проверяет всех, проводит с ними собрания, составляет протоколы, активно им помогает. Просто я говорю, да я никому никогда не отказываю. Мне ночью звонит, когда надо идти. Никогда никому не отказал. Звоните, пожалуйста, будем работать в этом направлении. Есть какие-то Все, я Да. Значит, я хочу вам сказать. Ну, во-первых, по некомплектной участвую. Почему так неохотно идут люди? Антон Александрович, я сказал, это действительно очень серьезная причина. Заработная плата не соответствует той нагрузке на сегодняшний день, которую проводят эти специалисты, эти работники. Поэтому участковый действительно 1015 обязанностей. Это, если брать в комплексе, это маленький начальник райдела у себя на участке, потому что к нему обращается по любому вопросу. Даже, скажем так, если неправильная кошечка окатилась, и то к нему люди приходят, и на надо тоже выслушать, принимать Я Я вот, подождите, я надо мне отвечать, я вам отвечаю. Вы же говорили, я вам отвечаю. Просто вы не знаете, я, слава богу, 33 года вместе с Антоном проходил эту службу, поэтому я хочу сказать, и мы не знают, не все сработали правильно. Поэтому, да, проблемы на сегодняшний день Поэтому не комплект именно подразделения участковых. Сегодня есть. Поэтому беда в том, что не всегда, вот, вместе с нашим честным формированием, может выйти участковый, а еще и опытный, грамотный бы участковый. К сожалению, контингент молодой. Потому что действительно постоянно обновляется. Это тоже не секрет. Когда молодой человек пришел в органы участковые, у него есть нормальные задат задатки, смекалка, инициатива, как правило, забирать куда? В розыск, где нужно раскрывать убийства и так далее, и так далее. Поэтому, естественно, остаются где-то Опять пять, идет молодое поколение, то есть это звенья одной цепи. И, и Антон Александрович, и Михаил Антонович, если по нему начальник думаете, не хотелось бы, чтобы был мощный аппарат участковый. Кстати, раньше Антон да, Александрович, что расскажет, он сам оперативный. Практически 50-60% всех преступлений начиная от краша, заканчивая убийством, раскрывались благодаря участковому. Потому что никто, как участковый участок, лучше никто никогда не знал. Никакой сыщик. Поэтому благодаря этим людям раскрывались преступления. Да, естественно, для восприхода Анатолия Александровича очень много сейчас делается к тому, чтобы эта служба была наскрее, чтобы ее видели, чтобы ее оценили и так далее. Я даже сегодня совещание, там сейчас принято, давайте соберем наших коллег, давайте подумаем, как улучшить, как действительно направить, как оказаться содействие и формирование, и то, чтобы работали наши подразделения. Это раз. Значит, правильно было сказано, не хватает значит, рабочих рук, то есть сотрудников органов внутренних дел. Вы, Игорь Алексеевич Александрович, опытные люди, оба подполковники, ну пусть армейские, но вместе с тем, четко знаете, что такое дисциплина, что такое порядок. Поэтому я думаю, вы всегда можете за счет личного времени выйти и отработать подразделение. Я это буду приветствовать. Пожалуйста, можете даже составить сегодня график. Вот я буду это благодарен. Э, далее. Э, показатели, о которых говорите, да, действительно, это очень серьезный вопрос. Должны мы знать, должны и вместе с со органами внутренних дел проводить анализы, где-то расстановку сил, расстановку средств. Поэтому это, конечно, не дело, когда есть такие э, пробелы. Я тогда хочу спрос спросить вас, Почему бы не предложили мне ни одного такого работника на заслушивание? Почему при мне не провели ни одного совещания? Почему не предложили вместе с Анатолием Александровичем, либо с Алексеем Николаевичем провести такие совещания? Забить гол здесь можно. Вытаскивайте его, я жду от вас предложения по заслушиванию тех, кто вам не предоставляет данные. А данные должны анализировать вы, когда я не чувствую анализа, я не вижу этого анализа. Но поднимаете вопрос, очень справедливое правило. Но поднимать его нужно было немножечко раньше, чтобы здесь уже могли сказать, вот был такой -то вопрос, была такая проблема, вот мы ее так разрешили, вот так мы ее сделали. Далее. По начальнику отдела Ленинска. Я лично знаю прекрасно Анатолия Ивановича. знаю очень давно. Я не думаю, что просто из-за того, что ему не захотелось, он не мог прийти. Во-первых, начальник райдела, вы прекрасно тоже понимаете, на плечах весь район. Преступность растет. И вот это тоже для кого не секрет. Никто, как вы, это прекрасно знает, потому что вы каждый день на улице, каждый день задерживаете. Кстати, вот я не хотел сразу сказать немножечко потом. посмотрите, благодаря помощи вот сидящих в зале людей, тех людей, которые вы с нами, 58 преступлений раскрыто, 58. Задержано 822 человека, совершивших правонарушение. это какая-то громаднейшая помощь вами оказана в внутренних делах. 108 проведено только мероприятий различного плана. То есть это рейды, это отработки благодаря людям, которые находятся в зале. Поэтому работа проводится очень большая. Но я прошу обязательно отдел, прошу моих коллег из района. Когда проводятся такие совещания, их нужно готовить. Они ставят начальника райдела, а за две минуты у нас будет совещание. Я, я захотел его сейчас провести. У него района плечах, и масса других вопросов, и масса убийств, и масса заслушаний, и то прокуратуре, то начальник воды и так далее. Поэтому тут -то тоже я прошу вас такими словами не бросаться. Я глубоко вижу, что ты мне не, не был начальник, кто зам присутствовал. Александр Жоржевич, меня Алексей... пригласили на это совещание. И, Алексей, и Алексей. заступник главы администрации. Я отвечаю на ваш и, вопрос. Алексей, я разговариваю, подождите. Присутствовал зам. Товарищ полковник, подождите, пожалуйста. Присутствовал зам. За. Вот все, какие вопросы. За присутствует, который курили данное направление. Но вместе с ним, Анатолий Александр Александрович, естественно, находясь здесь, я просто еще раз говорю, не надо сейчас какой-то клин вбивать. Александр я что это говорю? Мы не клин вбиваем, я же наоборот говорю. Ра правильно. Я, кстати, Мурчука очень сильно уважаю. понимаете, и, Но начинать, нет, да. и С этого надо было узнать причину, почему человек отсутствовал. А потом здесь говорили, если действительно они захотят, то контроль, кстати, сегодня приняли к нему серьезные решительные меры. Изыскание вы сегодня нет. А если человек выезжал на убийство или на заслуживание прокурора области, то извините, естественно, он не мог просто на то, мероприятие мероприятиях присутствовать сразу. Ну, это я Извините. Значит, я, буквально два слова, конечно, благодарю вам за проведенный и честный разговор. Естественно, мы для этого и собрались, и э, с этого сегодняшнего совещания должны вывести какое-то рациональное, рациональное, зерно. Но, опять же, я э, хотел бы сказать, что это Александр давайте не доводить это от совещания к совещанию. Я хотел бы, чтобы наши взаимодействия, вы знаете меня, я знаю вас, знаете, и знаете многих сотрудников, которые занимаются этим вопросом, в том числе официальные дела. То есть я хотел бы, чтобы наша работа носила постоянную основу. Постоянную, понимаете? И э, вот эти совещания, они должны быть уже у нас. ну, это, я думаю, что это первое такое совещание, мы это А можно спросить, коллег, если приемлемо вот для наших помощников, может каждый месяц собираться и действительно эти вопросы поднимать? И, вот, Я думаю, для вас это тоже будет помощь и поддержка. То есть вы всегда где-то сможете нас что-то что что-то что попросить, потребовать, где-то как четко, это может сразу порядок чтобы вы не сильно не ждали, раз году, потом начинали дорога. Поэтому, если поддержите, я прошу, -то, если поддерживать, Александр давайте, кто-то тогда брать, и график, согласуйтесь со всеми начальниками формирований, по району, чтобы удобно. Или можно по району, про... но я же не считаю, что нужно было бы нести, здесь идет образно штаб города весь. То есть люди, которые каждый на своем участке, каждый в своем районе защищает наш правопорядок. Право. Поэтому давайте каждый месяц мы будем нести себя. Александр уже довольно компетентно вам ответил на те вопросы, как профессионал высших сотрудников города которые вы ставили, поэтому я не буду комментировать. Хочу сказать, что с некоторыми я могу согласиться с ними, могу с вами поспорить. Но я не думаю, что это место для того, чтобы мы стали с Мы с вами отдельно соберемся и по этим вашим продолжателям, претензиям и заваживаем поговорим. Почему? Потому что я специально тоже на следующем совещании я правда никаких требований, никаких замечаний и здесь не выносил. Цель нашего совещания совершенно другая Здесь день. Не устраивает раздор. Да, недостатки есть с собой из коробки. Да, Цель да, да, наше да, организационное да. совещания для того, чтобы на единой основе, э, как говорится, с учетом единой цели, которая нас объединяет, мы в дальнейшем построили свою работу здесь чем много. Вот. И, И э, со случаем хочу попросить руководителя формирования, если есть действительно факты, когда они реагируют на ваше предложение, на ваше обращение, вы действительно имеете просто вот, пожалуйста, имейте право прямо Анатолия Александровича выйти на их, на э, Алексея Николаевича. Если такие факты будут иметь место, пожалуйста, вы имеете Пожалуйста, заместитель глава да, администрации Карабельного района, посаженного Тиленевича. Да, я, я уже лет 20, 20, 20, 20. Я хочу предложить, что давайте кому-то помогут формировать э, заход или а предложение о том, чтобы как-то поддержать участковых. Может быть, если милиция, допустим, не может э, да, придумать или ввести какие-то повышенные оклады или повышенные упражнения. клоун цирк, извините за такое сравнение, я очень, это профессионалы цирки работают, и милиции профессионалы, и...